Jeśli ty приобретешь разум, и у тебя будет разумение на месте, ты поступишь благоразумно, станешь мудрым. Это мое предусловие, моей темы. Моя тема – ваше разумение, твое разумение или парадигма определяет твое отношение к жизни. Или и твое отношение к жизни. То есть разумение и отношение к жизни. Но я еще больше говорю об отношении к жизни. Если я только начал говорить об отношении или реакция, слово отношение тоже можно писать скобка, реакция на жизнь. Реакция на жизнь. Отношение к жизни. Реакция на жизнь. Если я только бы начал говорить об отношении и не предупредить вас, и не рассказывал бы вам, что такое разумение, я бы просто сам понял себя, и вы бы ничего не поняли. Разумение и ваша реакция к жизни, или отношение к жизни. Ваше разумение, или парадигма, и ваше разумение и отношение к жизни. Знаете, то, как мы воспринимаем жизнь, или наша реакция на жизнь, результат нашего разумения. Это уже понятно, да? Твое разумение определяет, как ты воспринимаешь жизнь. Есть люди, в метро, точно убедитесь в этом. Есть люди, которые постоянно злятся на все. Поэтому, если вы сделаете ошибку, чтобы нажать им на ногу, метро, вы попались конкретно. Разумение их выскочит наверху. И все такие люди проклинают Украину все время. Все проклинают Верховный Совет. Все Верховный Совет плохой. От одного депутата до другого. Все поголовно плохие. Но они не знают, что в этом Верховном Совете есть верующие. Или есть порядочные. Но они просто злые на всех. Все плохие, короче. Президент плохой, парламент плохой. Страна плохая вообще. Куда я попал? Все так думают. Но это ложь. Это ложь. То, что составляет их так думать и считать, это их же проблема, их парадигма. Некоторые люди собираются уехать в Америку, вообще жить, или в Западную Европу. Там можно жить, а на Украине никогда в жизни. Тут можно только умереть. Приехать, живи там, а сюда приедет. Но наоборот, здесь говорил, храни его, приобретай, оставляй себе, храни учение и будешь жить. Жизнь определяет не экономика, а разумение. И будешь жить. Так что твоя реакция, отношение к жизни определяет не экономическое положение этой жизни и не политические критерии этой жизни, а твое личное разумение. Поэтому, когда вы говорите как бизнесмен, что на Украине нельзя делать бизнес, нельзя зарабатывать деньги, нищета, законы такие, вы маленькие, потому что ваше разумение маленькое. Вы неудачники, потому что вы сначала неудачники в вашем парадигме. Не обижайтесь на меня, бизнесмены. Это факт. Страна слишком живет, но кто-то же выживает, у кого-то же получается. Вы думаете, что нельзя быть счастливым на Украине? Нельзя радоваться на Украине. Если ты не можешь быть счастливым, если ты не можешь быть счастливым больше нигде. Твоя реакция на жизнь какая? Твоя реакция на экономику, на стране какая? Твое отношение на жизнь какая? Вот какая она есть. Или какое оно есть. Из-за твоего разумения. Она есть такое, благодаря твоему разумению о жизни. Сначала работай над собой. Занимайся тобой. И ты поймешь. Если ты приобретешь новое разумение, иное разумение о жизни, что нет, Богом можно жить на Украине. Нет, можно стать миллионером. Нет, на Украине я могущий. Бог мне проложит путь и дорогу Бог сделает. Но здесь возвышение не идет от запада или от востока, но оно идет от Господа. Я могу состояться. Это уже другое убеждение. И если это не просто останется убеждение, потому что многие из вас вы это слышали много раз, но это осталось информацией. Но если это не просто останется информацией, если это не просто останется знание, если это войдет в вас, и вы станете одержимым этой мыслью, не только верить в эту мысль, потому что многие люди думают, что разумение это то, во что ты веришь. Это неправда. Мы верим в Иисуса, мы верим, что нельзя грешить. Но кто еще знает, что он еще согрешает? Его я один, номер один. То, что ты веришь, не обозначает, что это уже стало разумение. Поэтому разумение отличается. Разумение это то, что уже стало частью тебя и уже определяет твои поступки конкретные. Это есть твое разумение. Поэтому если это станет твоим разумением,
что я состою здесь, я просто это знаю. Ты начнешь видеть, как состояться. Разумение это превратится в мудрость. Что такое мудрость? Мудрость видеть. Глаза мудрого где? В голове его. Поэтому у нас проблема в политике нашей, в экономике нашей. Знаете, в чем проблема? Люди не видят пути выхода кризиса. Почему они не видят? Нет разумения. Почему? Разумение приводит к мудрости. Ибо глаза мудрого мудрый видит. Поэтому, когда мы не знаем, как из тупика выходить, нет разумения. Мы не видим выхода. Нет мудрости, короче. Мудрый видит. Глаза мудрого голове. Некоторые думают, что глаза мудрости это вот, значит, он какой-то от Бога шел, то есть какой-то духовный. Да? Переходит из твоего внутренности. Но здесь оно выдается сюда. Ты должен видеть, мудрость видеть. Наше отношение к жизни определяет, состоимся ли мы в этой жизни или нет. Если мы читаем Евангелие, друзья, особенно письма апостола Павла, у него потрясающее разумение. И он всегда пишет нам, всегда наставляет нас, чтобы мы имели правильное. То есть все это Евангелие написано нам. Вот вся эта Библия Бог дал нам, чтобы мы могли иметь его разумение. Вот все для одной цели. Если мы будем видеть жизнь, как он видит. Если мы будем видеть, понимать жизнь, как он понимает. Жить соответственно, то наше отношение к жизни будет всегда успешное, благополучное. Откройте 2 Тимофею 1, 12 стих. И вы скажете, при чем тут этот стих? 2 Тимофею 1, 12. Здесь написаны такие слова. По этой причине страдаю я так, но не стыжусь, ибо знаю, кого я уверовал. И уверен, что он силен сохранить верное мне на день они. Вот это местописание конкретный, точный пример, как разумение определяет отношение к жизни. Апостол Павел здесь находится в заключении в тюрьме. Он не был преступником, его не поймали, что он ворует. Он делал добро, наоборот. Он помогал людям, он проповедовал Евангелие людям. Из-за того, что он делал это добро, его арестовали за добро. Если бы это был я какое-то время назад, я бы разозлился так. Проклинал бы небо и землю. Что ладно, если бы я был виноват. Но я же делал добро, я же такой хороший. Он на самом деле был такой хороший. Он был очень хороший. Он хотел спасать людей. И его за это наоборот карили, наказывали. И в темницу его заключили. Но самое интересное не это. Самое интересное, как он реагирует на это его трагедию. Оказывается, он не видит это как трагедию. Тебе за добро наказывал, посадили в тюрьму, одиночную камеру, его били, над ним издевались, и он не видит это как несчастье, и не видит это как трагедию. Что это? Что это за сила? Наоборот, он это видит как преимущество. Что это за сила, что составляла его увидеть и радоваться еще при этом. Разумение его о жизни, его разумение. И он сам дает это объяснение здесь. По этой причине и страдаю. Так, я страдаю. Даже когда вы страдаете, друзья, и вы имеете правильное разумение, Божье разумение о страдании, и Божье разумение о жизни, ваше отношение даже в страдании будет все равно созидательное. В страдании вы еще будете видеть выходы, радость, счастье, благодаря разумению. И он не стеснялся, сказал, что он страдает. Он говорит, нормально. Поэтому я страдаю, я знаю, я имею правильное разумение. И поэтому я могу нормально и спокойно принять страдание. Поэтому я страдаю так и не стыжусь, что я в тюрьме. Вы знаете, если посадят кого-то в тюрьме в наше время, позор вообще-то. Благодаря разумению даже стыда нет от позорного дела. Благодаря разумению Иисуса, он мог претерпеть крест и не постесняться от того, что его обнажили. Он знает, разумение там есть, что я это делаю для человечества. Это разумение блага. Это разумение усилило
и определила его реакции на имижение. Это разумение определило его отношение к позору, к издевательству. И чтобы он еще мог реагировать нормально. Твое разумение определяет твои отношения. Твое разумение определяет твои реакции в жизни. Поэтому вы лидер бизнеса, вы лидер политики, вы лидер церкви, вы лидер в общественной жизни. У вас каждый день будут такие события неблагополучные. Такие трагедии вокруг вас будут происходить каждый раз. Хаосы будут случаться каждый раз возле вас и вокруг вас. Ваши подчиненные будут поступать не так, наоборот. Будет много трагедий и неустройства, и много вещей. И вы должны реагировать на эти вещи. Каждый день в жизни происходит события, происходят вещи, и вы должны как-то реагировать. Потому что мы живем в обществе, мы должны иметь отношение к обществу. Что определяет или что определит мое отношение это. Потому что всякое мое отношение или твое отношение на любые вещи, всякое отношение твое, мое отношение к жизни, событиям, всякое, заметьте себе, всякое мое отношение к жизни заседает или губит другого. Губит или заседает других. Всякое мое отношение к жизни, событиям, словам, поступкам, вообще к жизни губит или заседает других. И в первую очередь меня. В первую очередь меня. Поэтому мое отношение к жизни важно. Мое отношение к событиям, происходящим вокруг, оно важно. Каждая реакция, каждое мое отношение либо что-то погибает во мне, либо убивает что-то во мне, или заседает что-то во мне. Убивает что-то в других, или заседает что-то в других. Поэтому некоторые из вас, вы знаете все, что с некоторыми людьми нельзя побить больше 5 минут. Их реакция убьет что-то у вас тоже. Их слава все скрыто, вас просто выведет. Или наоборот, есть некоторые люди, от которых не хочется уходить вообще. Кем хочется проводить больше времени, больше. Потому что их жизнь, их отношения, их реакции дают жизнь, заседают или уничтожают. Поэтому отношение к жизни и к событиям, отношение важно, реакция важна. Но что определяет всего этого? Разумение человека. Павла посадили в тюрьму, и он пишет это письмо Тимофею и его церкви, чтобы они также могли приобрести правильное разумение в жизни, страдания, тюрьмы его, страдания за Христа. Потому что он знает, что если у них будет это правильное разумение, они спокойнее будут реагировать на то, что их гонят, и на все, что происходит с верующими того времени. Разумение их определит их правильное отношение к происходящему. По этой причине и страдаю я так, но не стыжусь, ибо знаю, кого я уверовал. И уверен, что он силен. Сколько стало разумение в нем? Он уверен, он знает, он верит. Это стало разумение просто у него. Я уверен, я знаю, что он силен, сохранит время мне надеялся. Просто разумение, а верность Божия. Это то, что ему дает за эту силу. Некоторые вещи об отношении и реакции. Отношения, ваши отношения, вернее, ваши отношения или ваша реакция на происходящее важнее, чем того факта, что что-то произошло с вами. Чем того события само. Ваши отношения на событие важнее самого события. Потому что если это событие ужасное, это не обязательно значит, что ваши отношения должны быть ужасные. Но если у вас есть правильное разумение, и вы можете реагировать на это ужасное, и найти что-то даже позитивное в этом ужасном. Поэтому оно не убивает вас в это время, оно созидает вас. Поэтому ваши отношения уже становятся сильнее и важнее, чем того факта происходящего. Ваши отношения важнее, чем того, что происходит вокруг вас. Того факта или случая, события. Отношение твое важнее. Поэтому мы должны работать над разумением нашим, чтобы она могла определить правильное отношение наше к любому происходящему событию вокруг нас. Отношение или ваша реакция к жизни
Ваше отношение намного важнее, чем ваше прошлое. Твое отношение или реакция важнее, чем твоего прошлого. Вы знаете почему? Допустим, я никогда не знал своего папа. Когда мой имел меня в беременности, мой папа оказался каким-то хулиганом в городе. И начал бить ее. А она из дома царя вообще. И когда царь услышал, что ее дочку бил, направил людей. И ее собрали домой. И я думал, что это он мой папа. Там, в семье. Я не знал моего папа, потому что я родился здесь. Я уже думал, дедушка мой папа, бабушка моя мама. Короче, все перекусили. И когда я вырос, мне только было где-то 12 лет, когда я только понял, или 15 лет, что, оказывается, я никогда даже не видел моего папа. Но вы не представьте себе, я никогда не озлоблен, ни на жизнь. Меня спрашивал, какой фамилии ты хочешь? Папины или мамины? Я говорю, зачем мне папины, когда я его вообще никогда в жизни не видел. Конечно, мамины. Но вы не представляете, что я хочу сказать. Вы не представляете, сколько людей я встречал до сих пор, каждый день. Кто плачет, кто рыдает. Даже целая доктрина христианства развивается о том, как избавляться от отверженности. Big deal. Освобождение служения началось оттуда, короче. Недалекость. Я никогда не думал, что из-за этого я не должен состояться в жизни. Из-за этого я хуже кого-то. Факт в том, что я есть. Разница, откуда и что, это уже Бог, от Бога уже решает все. Ладно, что даже если такое есть, что отвержение есть и так далее, это может быть только до Христа. Но даже до Христа у меня даже ничего подобного даже не снилось. Половина из этих всех доктрин освобождения, это ерунда, это мусор. Нечем делать, нечем заниматься. Люди приезжают сюда и спрашивают, у вас служение освобождения, наверное, очень сильное. У нас вообще нет такого понятия. У нас нет такого служения в церкви. Нонсенс. Вы слышали, чтобы Иисус говорил, что у меня служение освобождения? Где он появлялся, там автоматически освобождение происходит. Здесь Бог живет. Это дом Божий. Здесь автоматическое освобождение. Но большинство, я верю в освобождение. Наверное, у нас больше на Украине освобожденных наркоманов, алкоголиков и других, чем других, наверное, церквей. Я верю в это дело. Но не через служение, построим целый институт по освобождению. Это Бог освобождает. Я есть. Я приноситель Бога. Бог появляется без ухода. Все. Не надо уже спорить, не надо еще школу пройти, чтобы освобождение еще произойти. Многие из этих так называемые наши освобождения от отвержения во внутреннее исцеление, значит, должно произойти. Внутреннее исцеление. Лечение прямо, операцию. Душу, значит, лечение души, или как она называется? Лечение души. Или исцеление души. Бог создал душу, а они опять исцелят его. Исцеление души, big deal. Где они находят такие практики? Я не знаю, какую Библию они читают. Проблема в другом. Разумение. Поэтому найдите эти людей, которые делают исцеление души. Одна из самых контингент каждый день. Кого они освободили на прошлой неделе, это они тоже на очереди сегодня стоят. Надо изменить вот отсюда вот. Второй этаж. Мышление надо изменить, короче. Что я учу? Твое разумение определяет твои отношения. Так что твое отношение важнее твоего прошлого. Это последний пункт, который я сказал. Твое отношение к жизни, к событию. Почему я говорю, что мне не волнует мое прошлое? Папа бил маму, когда я был беременный. Но когда она была беременной. Папа бил маму, значит, папа не хотел. Папа выгнал маму или маму ушел от папы. Поэтому, какая мне разница? Слава Богу, что я этого не видел все. Как это может на меня влиять, когда я вообще не в курсе? Мне говорили, папа говорил, мама говорила, родственники говорили. Даже я рос дома, в селе, деревне. Вы знаете, люди, которые... Я был хулиганом, и я кого-то что-то бил, и эти люди начинают говорить, вот это байстру, то есть, который без отца родился, гуляющий родился, бастард.
без оставления. Вот меня так даже называл. И я вижу, однажды, когда меня так назвали, кто-то услышали соседи и передал бабушке. И бабушка пришла, она меня взяла за руку, пошли туда. Мы пошли к этому человеку. И она устроила такой скандал. Я смотрю на нее, что с ней происходит? Я не понял, зачем она? Бастру или бастру, пускай ban. Как она у меня так назвала. Ну, я такой, это уже его проблема. А бабушка такой устроила такой скандал. Я говорю, что с ней? Зачем она любит так драться? Я не понимаю. Твое отношение важнее твоего прошлого. Отношения важнее события. Женщина, это должно освобождать вас. Поэтому вы плачете у мужа дома постоянно. Лежите у подушки, он приходит, вы спрашиваете, что с тобой? Ничего. А весь внутри взрывается постоянно. Расстраивается, плачет, не муж. Отношения важнее события. Отношения важнее прошлого. Вот мое прошлое такое, я не стесняюсь рассказывать. Но мое отношение решает. Если я буду думать, и я буду верить, и я буду реагировать, что, со мной так несправедливо поступили, и жалеете меня, плачьте со мной, тогда вы все будете плакать со мной и жалеть. Целые доктрины христианства устроены ради этого. Поэтому есть некоторые, я не назову фамилии, некоторые телевизионные передачи, особенно которые женщины ведут, которые я не могу смотреть. Христианские, проповеди, не могу слышать. Ерунда какие-то. Строят целые доктрины на эмоции, как ты чувствуешь. Вот тебе обидели в детстве. Давай теперь будем лечить это 50 лет. Где они такое доходят? Я не знаю, откуда они подбирают? Американцы, что хочешь там есть? Причем они становятся беспикерами города. Страны вообще мира. Лучше бы повели. Да, Бог освободит нас, поможет. Однажды я туда попаду. Я им все это скажу. Они все изменят свои доктрины. Твое отношение. Поэтому Джойс Майер, она стала лучшей проповедницей мира. Знаете почему? Потому что с ней случилась трагедия. Она что рассказывает. Но знаете, почему Бог ее использует? Не потому, что это с ней случилось, а потому, что она смогла выйти из этого, победить это и говорит, нет, я не останусь больше жалеть. Всю ее половину жизни она жалела себе раньше. Но когда дошло до нее однажды, она говорит, я не буду плакать больше, я хочу состояться. Твое отношение важнее события. Твое отношение важнее твое прошлое тоже. Еще некоторые вещи об отношении. Твое отношение важнее, твое отношение к жизни важнее твоего воспитания. Потому что, вы знаете, все теперь никто уже не виноват. Вы знаете, кто не виноват? Воспитание, весь виноват. Никто уже не виноват. Знаете, кто виноват? Коммунизм виноват. Ерунда. Почему ты бомжей стал? Вот, знаете, у нас такая страна была. Отношения важнее чего? Воспитание. Почему ты постоянно такой депрессионный ходишь? Наверное, потому что мама так в воспитала. Я вообще-то воспиталась без отца, значит. Ну при чем тут это? Твое отношение важнее, чем образование. То есть важнее, чем тот факт, что ты получили образование или не получили образование. Твое отношение важнее, чем твоего отсутствия образования. Если, допустим, у меня нет образования, из-за этого ты говоришь, я уже не могу состояться. Кто тебе сказал? Вот, допустим, некоторые люди приходят ко мне. Пастор, я не знаю, почему я не могу быть успешным. Пастор, я не могу быть успешным пастором, я не получается. Может быть, потому что у меня нет высшего образования. Но при чем тут высшее образование пасторства? Ну, я не понял. Кто-то говорит, вот я не могу, может быть, потому что я библейскую школу не закончил. Я что, закончил? Я никакую библейскую школу тоже не закончил. Поэтому, если я буду там сидеть и жалеть себя, что я библейскую школу не закончил, поэтому я не могу быть успешным пастором. Мое отношение важнее образования или отсутствие образования. Даже если я хочу получить образование, если я очень хочу получить, и у меня есть правильное отношение, я пойду получу. Это все важно для нас, как лидеры и руководители.
Потому что если мы это поймем, мы начнем больше уделить внимание нашим отношениям к работникам нашим, друзьям. Мы начнем смотреть внутри себя, как я реагирую на то или иной ситуации, на людей, на других людей, на их ошибки. Я вам даже скажу, ваши отношения к деньгам важнее, чем сами деньги. Они есть или их нет. Некоторые думают, что в Украине нет денег. Или на Украине нельзя выжить на нормальные деньги. Или ничего нельзя делать. Или денег нет. То это проблема не в Украине, даже не денег. А мои отношения к этим деньгам. Ваши отношения даже важнее, чем неудачи. Факт неудачи. Все попытки неудачные делать уроком, как не нужно делать, как не сработает. Как не сработает. Неудача и отношение к неудаче. Первая попытка неудачная, значит, так не надо делать второй раз. Это учеба для меня. Всякая моя неудача, это моя учеба. Чтобы так не делать больше. Значит, я уже должен попробовать по-другому. Тут сначала и фамилия Авраама Линкольна. То есть вас знает, сколько раз у него было попыток на президентство? 12 раз только получилось. 11 раз. Он пробовал сначала на конгрессмена, 10 раз и 5 раз на президентство. То есть, представляете себе, 12 раз. А ты 2 раза не получил, это всего лишь урок, как не нужно делать. Твои отношения. Авраам Линкольн после 12 раз получилось только, а если бы он сдался после 2 раза. Отношения. Он стал самым известным президентом Америки. Это не значит, что если ты уже 4 раза разводилась, то опять надо 5 раз развестись. По этому поводу 12 раз не надо дождаться. Это тоже вопрос отношений, между прочим. Твои отношения важнее, чем то, что люди думают или говорят о тебе. Как ты реагируешь, твоя реакция, отношения.